На хрустальном озере в серебристой лодочке девочка-принцесса в платье голубом, волосы пшеничные, изысканно уложены, светится корона золотым огнем. Подплывает лодочка, в мягкий мох уткнулась. Мальчик пащий руку галантно подает. Платье голубое, чуть воды коснулось. Спрыгнула принцесса в травяной ковер. Во дворце под вечер будет бал весенний. Дамы, кавалеры в танце закружат. У девочки-принцессы сегодня день рождения. Сласти и подарки дом заполонят. Пугал в пышных платьях с розовой тишмою, чайные сервизы, замки из стекла. Гости королевские везут с собой торт с густыми сливками, повар испекла. Ну, принцессе радостно, вовсе не от этого. Во дворец роскошный не спешит бежать. Протянул ей розочку мальчик Пашу берега, и подарка лучшего в мире не сыскать.